Итак, первое упражнение, которое я рекомендую использовать в самом начале тренировки бицепсов, это стандартное сгибание со штангой в руках. Прежде чем мы про них поговорим, давайте немножко поговорим о том, какую функцию выполняет бицепс и как правильно нужно его тренировать. Основная функция бицепса это сгибание в локтевом суставе. Вот. Отсюда сразу можно понять ошибки, которые допускают люди при выполнении упражнений на бицепс. То есть, как я сказал, основная функция, да. То есть вы должны четко встать. И чтобы а, напрячь максимально бицепс, вы должны максимально согнуть руку в локти. Что происходит при выполнении упражнении? Давайте посмотрим. А, очень часто люди встают, начинают тренировать бицепс. Первая ошибка, когда человек начинает сильно раскачиваться. Вот, то есть а, это говорит о том, что человек взял слишком тяжелый вес, который он чисто бицепсом не может вытянуть, и он начинает а, вот так подпрыгивать. То есть а, сначала идет нагрузка на мышцы бедра для того, чтобы создать толчок, а потом а, дополнительно а, включается да, мышцы спины. Вот, соответственно, чем больше дополнительных движений, а, тем меньше нагрузка на сам бицепс, соответственно, он вот хуже начинает расти. Ваша ключевая задача – максимально напрячь, ту мышцу, которую вы качаете. В данном случае мы качаем бицепс. Поэтому все раскачивания, четыре убираем. В следующий момент а, еще такая может быть ошибка. Человек начинает выполнять сгибание со штангой и начинает выполнять следующий момент. Начинает двигать локоть с места. Это также свидетельствует о том, что вы взяли слишком тяжелый рабочий вес и пытаетесь подключить мышцы плеча. То есть видите, происходит движение не только сгибания в ротевом суставе, но также начинает происходить движение в плечевом суставе. Соответственно, подключается мышцы плеча. Нагрузка с бицепса снижается. То есть ключевая ваша задача при выполнении любых упражнений при сгибании на бицепс зафиксировать локоть. То есть локоть должен быть зафиксирован четко, все, он стоит на месте, и дальше вы уже на этом месте сгибаете руку. А уже от положения локтя будет зависеть нагрузка на бицепс. Итак, давайте рассмотрим первое упражнение, которое я рекомендую делать. Это сгибание со штангой. Я рекомендую брать вам EZ-гриф. EZ – это гриф такой вот изогнутый, называется EZ. А почему его? В принципе, особой разницы нет между тем делать, выполнять сгибание с прямой штангой либо с EZ просто здесь немножечко более удобное положение для кисти человека. То есть когда вы держите ez гриф более комфортное расположение и меньше нагрузка на кисти. То есть с прямой штангой немножечко некомфортно кисти выгибаются. Вот, поэтому рекомендую брать EZ гриф и выполнять его следующим образом. Смотрите, в чем разница при положении локтя. А, чем дальше локоть уходит назад, а, при выполнении сгибания бицепса, тем сильнее смещается нагрузка на верхнюю а, на верхнюю точку бицепса. Это именно пиковая часть. То есть, когда мы а, развиваем верхнюю точку бицепса, а, бицепс становится выпуклым. Вот поэтому я рекомендую начинать с упражнений с отведенным ногтем назад. Немножко он сзади должен находиться. И все, вот вы отвели, зафиксировали. снимаете максимально к то есть максимальное движение не нужно задумываться о том, куда подвести штангу и так далее, то есть, как я раньше об этом рассказывал, просто максимально сгибаете э, локти. То есть ключевые две задачи. Зафиксировал локоть в нужном положении и максимально в нем сгибаешь, без всяких дополнительных движений. Давайте посмотрим. Берем штангу. Ручки здесь можно не полностью разгибать в конечной точке, чтобы сохранить напряжение. Вот немножко отвели локти назад и поехали сгибать. Максимально напрягли. Чуть-чуть не до конца опустили и обратно. Опять разогнули. Обратно. Как видите, локти у меня зафиксирован и происходит четкое э, сгибание в локтевом суставе. То есть нет никаких вот таких вывертов, нет никаких подпрыгиваний, четко зафиксировали локти назад и максимально сгибаем. При этом старайтесь предплечья не выгибать вниз, или как наоборот выгибать в тебе, ровно держится руки, все, пошло сгибание. именно в верхней самой верхней точке бицепса максимально сгибаем Все. так выполняется это упражнение э -э такая техника, еще раз давайте повторим это очень два важных момента то, что вы должны зафиксировать локоть и полностью просто сгибать в локтевом суставе так вы будете полностью прокачивать свои бицепсы они будут очень-очень быстро расти еще один момент, что касается положения спины спина всегда остается прямой, то есть старайтесь при выполнении а, в принципе любых упражнений, не только сгибания на бицепс а, всегда стоять с ровной спиной то есть никаких согнутых, никаких перегнутых, ровно подстали, а, все, спинка прямая и, соответственно, выполняйте а, сгибание со штангой давайте теперь переходить а, к видео, где будем смотреть, как выполнять это упражнение с дополнительным весом а, итак, прежде чем переходить а, к выполнению сгибание рук со штангой, я рекомендую вам сначала немножко размять свои бицепсы. Здесь не нужно делать подводящих каких-то подходов и так далее, потому что упражнение само по себе не является сильно тяжелым. Здесь просто разогревающая небольшая разминочка, повторение где-то 8-10 с легкими конфетками. Я взял по 4 килограмма, можно взять по 3-2 кг килограмма и просто выполнять упражнение для того, чтобы вспоминать технику. Если вы также встаете, фиксируете локоть сзади и начинаете делать сгибание с конфетками. Четко ровно сгибаете, немножко накачаете мышцы, все, техника вспомнена. Значит, еще можно отдохнуть одну-две минутки и уже переходить к рабочему весу. Давайте сразу к нему перейдем. Представим, что у меня подобран вес, ну, скажем, на 6 повторений. Вот здесь также, смотрите, здесь у немножко отходит блин со штангой, то есть он бывает так иногда снижает. Для этого есть обязательно э, специальные замки в тренажерных залах, обязательно их используются для того, чтобы ваше время не скатывалось. Вот, и мы встаем и начинаем выполнять сгибание со штангой э, на 6 повторений. Так, поехали. Раз, два, три. тяжело, Вот так выбирайте, если вы подбираете вес, чтобы последнее повторение делалось реально тяжело. Можно чуть-чуть, но ну, в последнем повторении чуть-чуть почипинговать, если вы чувствуете, что не можете поднять, чуть-чуть попробовать закинуть, а но в целом старайтесь подбирать вес, чтобы последнее повторение делалось тяжело. Вот таким образом выполняется это упражнение, выполняйте и раскачивайте свои бицепсы.